Если вы хотите приготовить кофе и получить не только ароматный и вкусный напиток, но полезный и, самое главное, безопасный еще и для вашего здоровья, то нужно учесть несколько особенностей. Во-первых, вода не должна обладать излишней жесткостью. Соли жесткости мешают переходу из кофейного зерна в напиток определенных биологически активных веществ. Во-вторых, вы должны быть уверены в том, что эта вода свободна от э, микробов, от грибов, от вирусов. То есть э, термическая обработка при приготовлении кофе, она достаточно коротка, и она может полностью не обезвредить, не убрать из исходной воды эти э, примеси. Поэтому такая вода должна быть исходно отфильтрована и убраны бактерии, вирусы, грибы, а заодно и их токсины. Э, в этом случае кофе станет полезным напитком именно для вас, а не для этих же грибов или для бактерий, которые теперь могут использовать кофе как питательную среду и увеличивать количество токсинов в этом напитке. С помощью кофе можно регулировать и обменные процессы в организме, при этом нужно учитывать pH воды. Если вода обладает в большей степени щелочными свойствами, то приготовленный на ней кофе будет свободен, там будет меньше кофеина. И его можно использовать даже детям, можно использовать людям в возрасте, страдающие с заболеваниями сердечно-сосудистой системы, гипертонической болезнью, атеросклерозом сосудом, даже в какой-то степени и больным подагрой. Если нужно получить от кофе больше тонус, больше стимуляцию обмена веществ, то такой кофе лучше готовить на кислой воде. Кофеин, как основной алкалоид лучше растворяется в кислой воде и в большей степени будет оказывать тонизирующее действие на организм человека. Поэтому для того, чтобы получить от кофе больше пользы и минимум вреда, важно учитывать, как подготовить воду для приготовления этого вкусного, э ароматного и здорового напитка.